На цьому тижні на державному підприємстві Укрспецвагон науковці і працівники підприємства з різних міст України обговорювали майбутнє залізничного транспорту, наголошували на необхідності модернізації вагонів в Україні, а також шукали нові шляхи розвитку промисловості. Міжнародна науково-практична конференція такого рівня на «Укрспецвагоні» проводиться уперше. В її кількаденній роботі взяли участь вчені з 10 вузів України, всього більше 50 учасників. Генеральний директор Укрспецвагону Андрій Анофрієв ознайомив гостей з виробництвом, яким науковці зацікавилися, і у подальшому планують співпрацювати з заводчанами. территория очень хорошая, ухоженная, очень приятно, что чувствуется хозяйственная рука. Работает завод, вот, есть что нашим молодым ученым посмотреть здесь, почерпнуть. Вот потому что есть новые линии производственные. Ищем же пути, как, чтобы у нас хорошо работало, экономия должна быть, и новые пути решения проблем на транспорте, естественно, что это повышенной э, как опасности, да, безопасности, это тоже большой вопрос. А если э, срок службы вот, тех же тепловозов, услышали, что сейчас у нас в стране нужна модернизация, они выходят из службы, ищут новые пути. Вот. Ну и спасибо, что у нас люди есть, которые хотят этим заниматься. И на перспективу работают. Есть у определенных деятелей науки предложения по модернизации предприятия, то есть обязательно будем внедрять. Плюс мы работаем, продолжаем жить, несмотря ни на что, взаимодействуем с наукой.